Привет, ребятки, с вами Тоха The Map, и сегодня мы поиграем в игрушку Fly Like a Bird 3. Это игрушка от создателей Game Wall, это симулятор птицы. Вот. Больше я о ней пока сказать ничего не могу. Давайте начнем. Вот тут, да, это птички. Давайте поиграем за орла. Eagle. О, тут еще и миры есть. Я в нее пока не играл, честно. Я только смотрел видео, что надо делать, и там сразу начиналось все с игры. Ну, давайте в городе, потому что я его и смотрел, и я смотрю там... Ой. Ага, все. С управлением я более-менее понял. Так, это взлетать вверх, да? Инверсия, в общем. А, не инверсия, это просто вперед. Так. И насколько я понял, нам надо сейчас идти, искать, собирать веточки и по пути кушать, чтоб не умереть. Вот. Ну, это опять же из той серии, что я играюсь в то, что мне нравится. От Майнкрафта я пока решил немножко отдохнуть. Ага, у нас там какая-то... Ага, это карта. Что-то как-то на... Ой. Прикольно. Можно испражняться. Голубиное дело делать, нажимая на экранчик тапом. Опа. У нас веточка из мусорки. Давайте будем в виде гнездышка где-нибудь. На дереве я не хочу. Они какие-то страшные. А там люди ходят. Наше гнездышко растопчут. Ой, что это? Чё? Ну ладно. Давайте вот перед домом. Или нет, давайте на крыше. Вот и тут будем в виде гнездышка. А, ну да, надо еще веточки. И вот я тут вижу карту, и давайте полетим на оранжевую стрелочку. Я думаю, это еда. Нам покушать надо, жизни восстановить. У нас, как я понял, еще 3 жизни. Вот, где еда? О, еда. А, нет, это веточка еще одна. Так, понятно, оранжевая это веточки. Все. Так, а пурпурная это появилась тогда, когда мы посадили гнездышко. Все. Красная это что-то смертельное, я думаю, поэтому я туда не хочу идти. Хотя надо все-таки сходить посмотреть. А куда веточка делась? Ладно, полетели. Какой-то неправильный, мне кажется, этот наш ястреб. Ладно. Давайте, да, слетаем на зелененькое. Может, это нам восстановит силы жизни. Оп, где она? Немножко управление неудобное, как по мне, самую малость. Ну, может, так более-менее реалистично зато. Не уверен. Но Eagle круто летает, честно. Кушай. Мы не успели покушать, нас сбила машинка. Странно, ладно. Давай тогда умрем. И еще одна жизнь у нас будет. И пособираем потом веточки. Так, и давай вверх. Странный игл у нас. Ну, как раз вот сейчас... Я точно уверен, что у нас была еще одна жизнь. Ребят, хотел бы поиграть в мультиплеер, но я не смогу сейчас в него играть. Я без интернета. Ну, кого мы выбрали? Опять в Сити, ладно. Давайте... Голубь. Это голубь. Давайте сразу летим на оранжевое. То есть у нас сейчас 3 жизни осталось. Голубь так себе. Ну, хотя бы на голубя похож. Так. Стоп. Это нас не убьет? Стоп, мне кажется, это просто заманухи для того, чтобы... Ух ты, он скушал и забрал веточку. Прикольно. Давайте вот тут гнездышко видеть. На открытой местности. Вот гнездышко, все. Полетели вот теперь туда. Как он крылышками машет, а? Кстати, а мы поели? Воу, машинка.
Аккуратней. А вот еще еда, типа. А где наша веточка? Мы ж покушали. Так, ладно, давайте тогда вон мусорка есть, я вижу. Может, веточку найдем в мусорке? Прикольно. Ой. Это что так что было? Странно как-то все, ну ладно. Уи. Голубь, такое ощущение, что он птенец маленький. Ой, нет, тихо. Ух ты, не ударился. Прикольно. Ладно, давайте вот тут где-то я еще мусорки видел. Тормозить. А, это, походу, тормозялка. Ой. Ой, не то сказал. Торможение птички. Ой, трехочковый. Забили. Ладно, давайте вот еще к тем мусоркам слетаем. Тихо. Залаганный. You got something from me. Что? Честно, не понял, что нам сказали. Вообще ни слова не понял. Ну, полетели вот туда, на оранжевую стрелочку. Главное, пурпурную не потерять из виду. Оранжевое это мясо. Почему оранжевое это мясо? Ладно, давайте покушаем мясо. А, мясо это... Нет, тут веточка. Да, вот, красное это мясо. То есть это еда для игла. Давайте, а где наше гнездышко? Стрелочка нашего гнездышка исчезла. Давайте новое совьем. Полетели, вон там еще одна стрелочка появилась. Вверх и вперед. Опа, перелетели. Блин, нас опять сбили. Так, Не буду. Все, давайте в сингле сами поиграем пока. Какие тут еще есть птички? Давайте... Нет. Ну, опять рандомная птичка какая-то. Ну, сейчас узнаем, что за птичка. Это... Какая-то шустрая птичка. Очень. Тихо. И большая. Может, это... Нет, совы, они большие и красивые. Во, это какой-то жаворонок. Чувак, ты жаворонок, все. Не знаю, кто ты там, но ты жаворонок. Может, жаворонки даже не так выглядят, но ты жаворонок. По-любому жаворонок. Я тебя нарекаю жаворонком. Вы, конечно, ребят, не обессудьте, но это для меня жаворонок. Посмотрите, ну вылитый ведь жаворонок. Так, вон, пошли в парк, псевдо. Нет, не накакали никому на голову. Ой, давайте этим как-нибудь займемся, может даже поснимаю. Так, а где наше гнездышко? О, вот сейчас, давайте. Вот и... Ой. Тихо. Правда? Давай. Вот как раз вид из задницы нам поможет. Вот. И где наш человек? Вон он идет. Эй! Давайте. И как... наша какашка. Ого, какая большая. Жаворонок так себе неплох. Ой, ну ладно. О, вот еще один человечек. Какие? Мы за это получаем очки! Ха-ха! Оп. Сейчас я не попал, что ли? Гаишник. Никто ведь не любит гаишников, я ведь прав? Давайте сломаем игрушку, полетим наверх. Уи! Только вперед. Можно следить за тем, как падает какашка. Прикольно. Надо будет еще на машины накакать, это то, что они меня сбивают. Мы уже нет, удаляемся. Но мне кажется, у этой птички крылышки залагали. Ощущение, да, они залагали. Да, очень сильно.
Ладно, давайте спускаться. Уи. Даже грудка оранжевая. Нет, это за снегирь. Ну ладно, давайте спускаться. Блин. Каки. Нет, какашка туда. Да, долго мы будем спускаться. Я там, кажется, еще лебедя видел. Давайте за лебедя поиграем. Он, по-моему, в самом конце. Я вижу очертания города. Да. Уи. Да, у меня уже голова закружилась. Все, хватит. Давайте разобьемся. Оп. Ой, наверное, больно. Давайте будем лететь в ту сторону, откуда машины едут. Или вот сюда. Вот я видела, машина проезжала. Они, по идее, ездят по кругу так же, как я летаю. Я уже заметил, что я летаю по кругу. Если в одну сторону лететь, то вот эти стрелочки, они будут перемещаться. Так, давай, машина. Машина. Давайте в эту сторону лететь. Вот когда надо, этих машин нету. О, машина. Какие? Ну что накакал на машину? Мне за это ничего не дали. Еще одна машина. Вон светится. На! Ой, как это грустно. Так, реплей, сингл и сван. Надеюсь, это лебедь. Или гусь. Да гусь? Не, лебедь. Ну, что у него какие-то переводки здоровые. Балкончик, можно? Да! Хе-хей! Все, будем видеть гнездышко тут. Блин, какой же он большой. Зато красивый. Интересно, у нас птенчики все-таки появятся? Так, давайте. Ой-ой-ой, тень, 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 тень. Давай, полетел, полетел, полетел. Быстро, давай. Давай, ты сможешь. Ой, я перелетел веточку. Ты сможешь. Опа. Схватили и давайте на балкончик. Балкончик, жди нас. Вот в уголке, вот тут, вот тут. Вот тут тетя. Все, у нас есть наше начальное гнездышко. Насколько я видел, надо штук 5 веточек или 4. Ой. Давай, быстро, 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 быстро. Давай, ты сможешь? Да. Бум, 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 бум. Уи. А, ой, да, жмакать же не надо дальше. Так, вот тут еще где-то веточка. Нет, на следующем, да? Я так понял, тут все лежит на перекрестках, на самых опасных местах. Лети, ты сможешь. Как же он быстро летает, а? Тихо. Оп. И опа. Нет еще, еще надо. Уи. Так, где? Вот прям возле дома, да? Ой, тихо, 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 тихо. Ты сможешь, да. И вот сейчас еще одну, по идее, и все. Ой, какое гнездышко красивое. Это, блин, прорисованное. Однако. Давайте, лети. Лети. Давай. Лебедь, это круто, все. Теперь всегда буду за лебедя играть. Он большой, но он крутой. Или это мне на него повезло просто. Тихо, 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 тихо. Да, это вот назад, когда нажимаю, я все-таки тормозю. Яичко. Все, давайте отсиживать яичко. Надеюсь, оно вылупится. Мы прям на яичке. Уия. Блин, нам бы пойти покушать, наверное.
что лебеди едят? Давайте улетим немножко от этого. Пойдем за едой. Сами им покушать надо. Ё. Я что, потерял яичко? Или я его покинул? Я немножко замолчал, потому что я вот это вот пытаюсь перевести, то что тут. Вот. Блин, я отключил. Надо будет включить, постоянно забываю. О, и. О, смотрите, как это все красиво. Мои стали яичком. Колин. Не знаю, какую, а я решил покушать, потому что я чувствую, я сейчас умру. Я думаю, такое может случиться. Так, давайте на зелененькое полетим. Потому что я помню, там какие-то ягодки были. Оп. О, нас это не накормило. Ай-яй-яй, плохо. Мамочку сбили. А что на желтеньком? Не, давайте вернемся к яичку. Вот когда нас сбили, оно все пополнилось. Ух ты. Так что я тогда чувствую, можно от яичка не отлетать. Все, будем сидеть на яичке ждать. К сожалению, режима таймлэпса на моей программке, которую я снимаю, насколько я знаю, нету. А вот если вы мне посоветуете программу, которая может снимать в режиме таймлэпс, я буду вам признателен и благодарен. Вот. Снимаю я. О, яичко трясется. Оно сейчас вылупится, давай. Я тебе могу как-то помочь. Я буду на тебе стоять, все. Пусть трясется. Сейчас у меня будет птенчик, лебеденок. Ура, у меня будет лебеденок. Интересно, он сможет с балкона выйти? Нет же, он маленький будет, он не умеет еще летать. Уи, зато у меня будет лебеденок. Так вот, если вы мне посоветуете программу, которая сможет снимать в режиме таймлэпс, то это было бы намного сейчас быстрее, и я думаю, вы меньше времени потеряли и не слушали вот это мое высказывание. Как-то резко так потемнело. Птенчик! Ой, какой-то он некрасивый. Ты лебеденок, точно? Ладно, давайте пойдем за едой. Нам нужна еда. Почему-то желтенькая, да? Нам надо на желтенькое. По идее. Желтенькая это... Опять нас сбили. Что ж это такое? Мы сейчас птенчика потеряем. Так, лети. Желтенькая это, по-моему, фастфуд, да? Да. Оп. Давай. Ты сможешь. Где наш птенчик? Птенчик тут? Птенчик не тут. Где мой птенчик? Я хочу увидеть своего птенчика. Птенчик, ты тут? Блин, да где же мой птенчик? Ребят, я птенчика потерял. О, вот тут птенчик мой. Все. По-любому тут. Да. Где птенчик? Ребят, у меня птенчик сбежал. Лол. Он умер? Нет, людишки украли моего птенчика. Все. Я обиделся. Люди, вы все какахи. Запомните это. Это ты украл моего птенчика, я знаю. У тебя некрасивый вид. Вот нате. Взял еще и сбил меня. Все. Клик из Ханны и Гасам пицца. Вот тебе на голову. И еще тебе на голову. Я вот знаю, как достать таких, как ты, ага. Ты куда свалил? Ну, вернись. На те. Куда ты так убегаешь, а? Ты украл моего птенчика. Да что ты за...
О, я его убил. Еее! Уи, все, можно разбиваться. От горя. Еще и на машину. Нет, на машину не получилось. Эх, ну ладно. На этом, пожалуй, все. С вами был Тохазмап. Если вы впервые на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Вступайте в группу ВКонтакте, ссылка в описании. Туда иногда полезно заглядывать, да. Вот. И, ну, пожалуй, тогда до новых встреч. Всем пока, всем удачи.